что же на самом деле произошло на высоте в тысячи футов. Над землей в тихой каюте первого класса. Которая вдруг превратилась в сцену одного из самых тревожных моментов в истории BTS. Почему? Чингук – мужчина, известный своим спокойствием. Даже в самых напряженных выступлениях. Признался, что его голос дрожал, когда он говорил о Тэхёне в тот день и какая правда скрывается за словами «он плакал, потому что чувствовал себя плохо». Эти вопросы преследуют фандом с тех пор, как поползли слухи об инциденте. Во время недавней зарубежной поездки BTS для подготовки их долгожданного нового альбома. Инцидент, который начался как личный спор между двумя участниками, но закончился тем, что миллионы и ярые по всему миру затаили дыхание в страхе и с разбитым сердцем. Тот момент начался самым неожиданным образом. Участники бытия только что вернулись из серии изнурительных рабочих сессий в Соединенных Штатах, где они закончили песни. Сняли концептуальные фотографии и записали промо-материалы для своего будущего альбома. Полет. Предполагался как тихое время для отдыха, короткое. Передышка после недель плотного графика. Однако. Покой так и не настал для Ким Тэхёна, известного. Миру как Ви. Где-то над Тихим океаном. Его тело начало подавать сигналы о том, через что он прошел. Началось все с чего-то, что можно было. Не заметить момент тишины, паузов. Его привычной мягкой улыбки, то как он. Откинулся в кресле, словно желая, чтобы его усталость растворилась в гуле двигателей. Чингук, сидевший рядом, заметил эти изменения. Полет только что перевалил за середину. Когда Тэхён прижал салфетку к своему носу, сначала небрежно, словно это было. Не более чем небольшое раздражение. Но в течение секунд белая ткань окрасилась в красный цвет. Тогда инстинкт Чингука взял верх он сразу наклонился к Тэхёну, его голос. Был тихим, но настойчивым, он спросил, все ли в порядке. Не было ни драматических криков, ни суеты, которая мгновенно подняла бы тревогу у бортпроводников. Вместо этого произошел тихий обмен взглядами. Чингук был полон беспокойства, Тэхён. Со странной смесью дискомфорта и извинения. Чингук мягко направил его, крепко обняв в инстинктивном защитном жесте, словно. Создавая небольшой кокон тепла, он мог бы удержать усталость, грозившую перелиться через край. Но то, что произошло дальше, это та часть, о которой фанаты не могли перестать говорить, та часть, которую сам Чингук раскрыл несколькими днями позже. С голосом, ломавшимся больше одного раза. Он плакал, признался Чингук, его. Взгляд был опущен он чувствовал себя плохо, и это было непросто. Носовая кровотечение. Он был уставшим, более уставшим, чем я когда-либо. Видел его раньше. Я мог это почувствовать. Это признание обрушилось на ИРМУАЙ, как приливная волна. Тэхён плачет не только от эмоций, но и от физического истощения образ слишком болезненный для воображения фанатов. Он всегда был одним из участников, которые стараются скрыть дискомфорт, часто улыбаясь сквозь боль и бессонные ночи. Для него заплакать посреди полета. В тихом коконе присутствие Чингука означало, что его усталость стала по-настоящему глубокой. Но почему он был так измотан? И почему Чингук выбрал именно сейчас, чтобы рассказать об этом, зная, насколько Тэхён скрытен, когда речь идет о его здоровье? Слухи уже начали распространяться. Одни указывали. На плотный график, которого BTS придерживались в США, ночные студийные сессии. Бесконечные репетиции, концептуальные встречи. Фтосессии и вокальные записи, которые длились. До раннего утра. Другие же утверждали, что. Эмоциональная нагрузка самого альбома могла сыграть свою роль. В конце концов, это был первый крупный проект группы за период полный личных и профессиональных развилок. Чем больше история раскрывалась, тем больше возникало вопросов. Было ли это просто следствием усталости или происходило что-то еще под поверхностью? Возможно, болезнь или невысказанное давление, которое толкало Тихона за пределы его возможностей слова Чингука прозвучали не на формальной пресс-конференции и не в тщательно подготовленном интервью для журнала. Они прозвучали вместе, которое казалось почти незащищенным. Во время прямого эфира, предназначенного для связи с фанатами, чтобы поделиться. Немного теплом посреди плотного графика. Но когда он упомянул о слезах Тихёна. Атмосфера изменилась. Его привычное спокойствие. Веселый огонек, играющий на краю его улыбки. Заметно померк. Его взгляд смягчился, и на Мгновение его голос стал почти шепотом. Он плакал, и я просто хотел, чтобы он отдохнул. Сказал Чингук, словно воспоминании. Прокручивалось перед его глазами. Ты знаешь. Ты Хёна, он не любит показывать, что ему. Плохо. Но в этот раз было иначе. Это единственное заявление открыло дверь, в которую фандом поспешил заглянуть. Иначе как? Что увидел Чингук, что так его потрясло, что он решил поделиться этим с миллионами. И, возможно, еще важнее, что пережил Тэхён в дни перед тем полетом. История начала распространяться быстрее, чем кто-либо мог отследить. В течение минут хэштеги вроде Решетка Сон Тай Юнг и решетка Йоу Тай Юнг. Вышли в тренды в социальных сетях по всему миру. Фанаты пересматривали клип с Чингуком, изучая каждое. Изменение его тона, каждый взгляд его глаз. В поисках скрытого смысла. Было ли там чувство вины за то, что он не заметил раньше? Страх? От того, что это значит? Или просто? Беспомощность, возникающая, когда кто-то, кого ты любишь, страдает, а ты не можешь этому помешать. Внутри фандома теории начали выстраиваться, как домино. Одни верили, что носовое кровотечение Тихёна было вызвано исключительно усталостью, долгим перелетом, постоянными изменениями графика, стрессом из-за доводки альбома, над которым работали месяцами. Другие же предполагали, что носовые кровотечения иногда могут быть признаком более серьезных проблем со здоровьем, особенно в сочетании с видимой усталостью и эмоциональным напряжением. А затем возник вопрос, который никто не хотел произносить вслух. Может ли это быть предупреждением о том, что тело Тыхеона достигло предела? Образ его в том самолете не покидал мыслей тех, кто слышал рассказ Чингука. Свет в салоне был приглушен, гул. Двигателей окружал их. Руки Чингука крепко обнимали Тэхёна, пока он продолжал прижимать сложенную салфетку к лицу. Это была близость, рожденная не из романтики, а из. братства, негласный язык двух людей, переживших одни и те же буреи. Поддерживавших друг друга в испытаниях, невидимых для публики легко забыть посторонним, что за мировой славой, рекордами и тщательно продуманными выступлениями BTS все еще остаются людьми, которые кровоточат, устают и болеют, как и все остальные. Разница в том, что когда это происходит с ними, за этим наблюдает весь мир и давление. Продолжать, убеждая миллионы, что все в порядке, может стать невидимым бременем. Решение Чингука рассказать об инциденте показывает, что этот момент оставил след. И на нем. Его выбор слов мягкий, осторожный. Но полный эмоций не просто информировал фанатов. Он раскрыл что-то о его собственном состоянии. Он был не просто свидетелем. Он был участником. Того момента единственным человеком, на которого опирался Тэхён, единственным кто почувствовал каждую дрожь его усталости. И все же здесь есть еще один слой интриги. Почему рассказать об этом сейчас? Почему не оставить это в тайне? Как многие подобные случаи в прошлом? Было ли это тихим призывом к фанатам понять цену их работы? Тонким предупреждением, что здоровье участников никогда не должно приниматься как должное? или, возможно, Чингук просто не мог сохранить это воспоминание при себе, не поделившись им с теми, кто любит Тэхёна почти так же сильно, как он сам. Чем больше фанаты обсуждали это, тем больше появлялось личных историй от тех, кто видел участников в аэропорту перед полетом. Некоторые внимательные и ярые заметили, что Тэхён двигался медленнее обычного, его шаги. Были чуть менее энергичными, его осанка более расслабленной, словно он экономил силы. Это было. Не настолько очевидно, чтобы вызвать беспокойство тогда, в конце концов. Долгие поездки и вспышки камер могут заставить кого угодно выглядеть уставшим, но задним числом. Эти мелкие детали теперь казались ранними признаками. Более того, утечки изнутри индустрии только подлили масло в огонь. Источник, якобы связанный с авиакомпанией, утверждал, что экипаж знал о состоянии Тэхёна и был готов помочь. Но Чингук тихо заверил их, что он справится сам. Образ Чингука. Спокойного, но защитного, ограждающего Тэхёна. От посторонних глаз и физического дискомфорта в таком состоянии только усилил эмоциональный отклик фанатов. И все же, самый большой вопрос остается. Тяжелым и без ответа, насколько все было плохо. Часы перед полетом и эмоциональное бремя, которое они несли. Чтобы понять, почему признание Чингука о слезах Тэхёна так больно воспринимается. Нужно вернуться по линии времени назад к последним часам в Соединенных Штатах перед тем, как BTS сели в самолет. Это была не просто зарубежная поездка. Это был интенсивный, бессонный забег. К одному из самых важных этапов в их карьере, новому групповому альбому которого фанаты ждали годами и который нес в себе груз ожиданий, не имеющий аналогов в прошлом.